Соскучились по чистому дому? У нас есть решение. Вивенса. Вот первоклассный пылесос, сделанный в Германии. Вивенса — это мультифункциональный помощник в хозяйстве с 10-летней гарантией. Только он легко и просто справится с любым видом уборки. Больше никаких мешков и фильтров. Только вода. Дань природы нашему дому. Пыль всегда вокруг нас. Но сегодня есть возможность бороться с этой досадной несправедливостью. Вивенса может поглотить до 100% пыли, находящейся в воздухе. И это всего за 10 минут. Вивенса легко справится с уборкой ковровых покрытий, чисткой матрасов и автокресел, а также сбором различных жидкостей и даже мытьем окон. Организуйте с помощью Вивенса сеанс ароматерапии, дезинфекцию и спокойный сон. Наслаждайтесь чистотой вместе с Вивенса.